Вау! Вау! Боже, Паша! Вот Паша! Морковный замок! Зайчик! Зайчик! Морковный заяц! Морковный дом! Наверху на дерево! Куда мы едем? Ой, еще масса, еще масса. О, какой-то фея, какой-то фея. Страшно. Вот эти фея. Скоро помощь! Мама, Овечка. Зайчик снег, смотри, снег, белочка. Снег, смотрите. Что, Маша и Медведь, давайте сам начнем. Это не шоу, это просто прокатиться. Маша, смотрите. Маша, иди на Маша, да. Маша, подарочек еще. Ежик подарок тебе, да? Вот дальше, дальше. Дальше, дальше. О, ежик. Медведь. Смотри, она съедает. А здесь опять лес. Дима, оттуда снег на Думаю, спине. темно, а как
Маша, вон, застряла, бай. Вот тебе представляю. Русские молодцы придумали, О, молоко наверху, смотри. А? Молоко. Улыбайтесь. Фотографируйте. Да, он по-любому фотографирует.